Лезвие ножа остановилось в сантиметре от моего правого глаза, и я почувствовал, как горячая, липкая слюна капает мне на щеку. Не моя, чужая. В нос ударил резкий запах дешевого табака, немытого тела и животного страха, который всегда пахнет одинаково — кислым потом и мочой. Я попытался перехватить его руку, но скользкий от грязи рукав куртки вырвался из пальцев, и тяжесть чужого тела снова вдавила меня в промерзший мох, выбивая остатки воздуха. Где-то рядом, словно сквозь вату, я услышал хруст ломаемых веток и низкий утробный рык, переходящий в яростный лай. Это был румб. Но я не мог повернуть голову, чтобы увидеть, успеет ли он. За 4 часа до этого. В настоящее время сервис временно недоступен. Пожалуйста, попробуйте позднее. Механический женский голос в динамике смартфона звучал даже не издевательски, а как-то устало, словно и сама роботизированная барышня понимала всю бессмысленность попыток поймать сеть в квадрате 47. Я сбросил вызов и швырнул телефон на штурманский столик прямо поверх старой, затертой до дыр карты глубин. Экран мигнул и погас. 5-я попытка оплатить транспортный налог через приложение банка провалилась. В рубке пахло соляркой, вареным кофе и мокрой псиной, запахом моего дома, моей крепости, моего добровольного заключения. «Слышал, брат?» Я обернулся к углу, где на старом армейском бушлате спал Дратхар. «Сервис недоступен, как и мы с тобой». Румб приоткрыл один глаз. Янтарный, внимательный, с хитринкой. Тяжело вздохнул и снова уронил морду на лапы. Ему было глубоко плевать на налоги, на то, что ноябрь в этом году выдался злым, и на то, что цена на дизель снова подскочила на 2 рубля. Ему было тепло. Этого хватало. Я убавил газ под туркой, стоящей на портативной плитке. Голубой огонек шипел, борясь со сквозняком, который, казалось, просачивался сквозь саму обшивку катера. Мой странник, переделанный финский катер конца 90-х, крепкий, но капризный старик, уверенно резал свинцовую волну Ладоги. Мы шли малым ходом вдоль гряды Шхер, где гранитные спины островов выступали из воды, как хребты доисторических чудовищ. Я посмотрел на свое отражение в темном стекле рубки. Морщины у глаз стали глубже, щетина седее. Виктор Корнеев, в прошлом водолаз-спасатель 1-го класса, человек, который мог с закрытыми глазами собрать акваланг и найти утопленника в мутной воде Невы на ощупь, в настоящем частный перевозчик, браконьер по неволе и профессиональный отшельник. 2 года назад, когда я подписывал бумаги о разводе, бывшая жена Лена сказала: «Ты не злой, Витя, ты просто пустой, как выгоревшая лампочка. Светишь, но не греешь». Она была права. После той операции на дамбе, когда мы 3 суток доставали детей из перевернувшегося автобуса, внутри что-то щелкнуло и сломалось. Механизм заклинил. Я уехал сюда, в Карелию, купил этот катер на деньги от проданной родительской двушки и стал жить так, как живут здесь многие. От сезона до сезона, от шторма до штиля. Кофе, наконец, закипел, поднявшись шапкой густой пены. Я перелил его в термокружку, обжег пальцы и выругался. «Черт бы побрал эту сырость», — пробормотал я, делая глоток. Горячая жидкость обожгла горло, немного разгоняя тоску, засевшую где-то под ребрами. За окном простиралась серая бесконечность. Ладога сегодня была не в духе. Не штормила, но вода была тяжелой, маслянистой, цвета старого асфальта. Небо висело так низко, что, казалось, мачта вот-вот зацепит брюхом набухшие дождем тучи. Это была та самая русская хтонь, которую так любят описывать в книгах столичные писатели, видевшие ее только из окна поезда. Для меня же это была просто среда обитания. Холодная, честная и безразличная.
Я вернулся к штурвалу, сверился с эхолотом. Глубина 12 метров. Под килем камни и ил. Впереди пролив между двумя безымянными островами, куда я обычно не заходил. Места там дикие, фарватер сложный, да и делать там нечего. Рыбы мало, грибников нет. Но сегодня я решил срезать путь до базы. Хотелось поскорее добраться до пирса, подключиться к береговому электричеству и, наконец, нормально протопить каюту. Румб внезапно поднял голову. Его уши дернулись, ноздри широко раздулись, втягивая воздух. Он встал, потянулся, цокая когтями по фанере пола, и подошел к двери рубки, ведущей на палубу. «Что там?» — спросил я, машинально сбавляя обороты двигателя. Дизель отозвался недовольным урчанием. Пес тихо заскулил, глядя в сторону левого борта. Шерсть на холке встала дыбом. Верный признак, что он почуял не зверя, а что-то, что ему не нравилось. Зверя Румб приветствовал азартным лаем, а вот на непонятное реагировал настороженно. Я взял бинокль. Старый советский БПЦ, тяжелый, надежный, доставшийся мне еще от отца. Приложил к глазам, настраивая резкость. Линзы приблизили берег дальнего острова. Серый гранит, поросший чахлыми соснами, кривыми, словно ревматические пальцы старухи. Мох, лишайник, бурелом. Ничего необычного. Пустота. Я повел биноклем левее, вдоль кромки воды. Стоп. Что-то выбивалось из общего серо-зеленого пейзажа. Я прищурился. На узкой каменистой косе, выдававшейся в озеро, что-то лежало. Не камни. Слишком прямые линии. «Твою мать!» — выдохнул я. Это были бревна. Почерневшие от воды топляки, которые кто-то с трудом выволок на берег и сложил в гигантские буквы. Кривые, разлапистые, но читаемые даже с полукилометра. СОС. Не 3 точки, 3 точки, как учат в школе, а именно буквы. Громадные, метров по 5 каждая. Сердце пропустило удар. В голове тут же включился профессиональный алгоритм, вбитый годами службы в МЧС. Оценка ситуации, анализ рисков, принятие решения. «Может, туристы развлекаются?» — спросил я вслух, надеясь, что так оно и есть. «Студенты-байдарочники? Или джиперы, застрявшие на переправе?» Но сезон байдарок закрылся еще месяц назад. Ни один нормальный человек не полезет в Ладогу в конце октября на веслах. Это самоубийство. Вода плюс 4 градуса. Переворот, и через 15 минут гипотермия, через полчаса остановка сердца. Я перевел взгляд чуть выше знака. Из-за валунов поднималась тонкая, едва заметная струйка дыма. Кто-то был там, живой. Румб зарычал, глядя на остров. Глухо, изнутри, словно предупреждая меня о чем-то. «Знаю, брат, знаю». Я потянул рычаг реверса, гася инерцию. Катер качнуло. Мне тоже это не нравится, но работа есть работа. Я посмотрел на телефон. Сети по-прежнему не было. «Только экстренные вызовы», — гласила надпись в верхней строке. Ирония судьбы. Экстренный вызов был передо мной, на берегу, выложенный гнилыми бревнами, а позвонить я никому не мог. «Ладно», — сказал я, поворачивая штурвал лево на борт. «Зайдем, глянем. Если что не так, развернемся и уйдем на точку, где ловят связь. Вызовем МЧСников. Пусть молодые разбираются». Я открыл ящик под сиденьем и достал сигнальный пистолет. Подумал секунду и вытащил еще и тяжелый охотничий нож в кожаных ножнах. Прицепил на пояс. Просто на всякий случай. Береженого Бог бережет, а не береженого конвой стережет, как любил говорить мой бывший командир. «Рядом, Румб!» — скомандовал я, выходя на палубу. Ветер тут же ударил в лицо, бросив горсть ледяных брызг.
Мы приближались к острову. Чем ближе мы подходили, тем отчетливее я понимал. Здесь не было ничего от романтики приключений. Остров выглядел больным. Камни были скользкими от слизи, лес казался мертвым, а тишина, висевшая над водой, давила на уши сильнее, чем гул мотора. Впереди, на берегу, у того самого дыма появилась фигура. Человек. Он махал руками, медленно, как-то надломленно. Я еще не знал, что через 3 часа буду проклинать тот момент, когда решил повернуть штурвал влево. Катер мягко ткнулся носом в гальку. Звук скрежета металла о камни прозвучал, как скрежет ножа по стеклу. Я не глушил двигатель, оставил на холостых. Правило номер 1. Всегда оставляй путь к отступлению. Если придется рвать когти, времени на запуск дизеля может не хватить. «Сидеть!» — бросил я собаке. Румб остался в рубке, но весь превратился в натянутую струну. Он смотрел на берег немигающим взглядом. Я спрыгнул на камни. Ботинки тут же поехали на склизких водорослях, но я удержал равновесие. Холод мгновенно пробрался под куртку, словно искал уязвимое место. Человек стоял метрах в 20 у самой кромки леса. На первый взгляд — обычный городской парень. Лет 30, может, чуть меньше. Модная, но совершенно непоходная куртка парка ярко-желтого цвета, теперь грязная и порванная на рукаве. Джинсы, превратившиеся в мокрые тряпки. Городские кроссовки. Белые, мать их, кроссовки, которые теперь напоминали комья грязи. Он трясся. Трясся так, что это было видно издалека. Зубы выбивали дробь. «Эй!» — крикнул я, не подходя близко. Рука сама легла на рукоять ножа. «Ты один?» Парень кивнул. Часто-часто, как болванчик. «Один. Я один, слава Богу». Голос у него был сиплый, сорванный. «Помогите. Ради Христа, мужик, забери меня отсюда». Я окинул взглядом его импровизированный лагерь. Жалкое зрелище. Костер, сложенный из сырого лапника, больше дымил, чем грел. Рядом валялась какая-то рваная полиэтиленовая пленка. Видимо, пытался сделать навес. Ни палатки, ни рюкзака, ни лодки. «Где лодка?» — спросил я, делая шаг вперед. «Утонула», — он заикался от холода. «Байдарка, Я перевернулся. Вчера или позавчера, я не знаю. Течение выбросило». «Кто мы?» — я зацепился за оговорку. Я оговорился. Я один был. Соло-сплав. Думал, справлюсь». Он сделал шаг ко мне, протягивая руки. Ладони были грязные, в ссадинах. «Мужик, пусти погреться, а? Я сдохну тут». В его глазах плескался такой животный ужас и такая мольба, что моя паранойя немного отступила. «Ну, в самом деле, посмотри на него. Замерзший, напуганный городской дурачок, решивший поиграть в выживальщика. Сколько я таких вытаскивал за свою службу? Сотни. Офисный планктон, начитавшийся мотивационных книг и решивший покорить стихию в выходные. «Зовут как?» — спросил я уже мягче. «Артем. Тёма». «Ладно, Артем, стой там. Сейчас плед кину и чаю налью. На борт пока не лезь». Я вернулся к катеру, перегнулся через борт и достал из рундука старое шерстяное одеяло и термос. Румб в рубке зарычал, глядя на Артема. «Тихо», — шикнул я на пса. «Свои, почти». Я спрыгнул обратно на берег и подошел к парню. Протянул одеяло. Он схватил его жадными, скрюченными пальцами, тут же закутался с головой, пытаясь унять дрожь. «Спасибо. Господи, спасибо», — бормотал он, прижимаясь лицом к колючей шерсти. «Пей». Я открутил крышку термоса, налил горячего чая с сахаром и лимоном. Маленькими глотками. А то блеванешь. Он пил жадно, давясь, проливая чай на грязную куртку. Я смотрел на него и пытался сопоставить факты. Байдарка перевернулась, допустим. Его выбросило на берег, допустим. Но почему он сухой?
Да, куртка грязная, джинсы мокрые снизу, но волосы... Волосы у него были почти сухие. Слегка влажные от мороси, но не от купания в ледяной воде. Если бы он кильнулся в Ладоге, он бы вымок до нитки. А сохнуть здесь, у этого убогого костра, он бы неделю. «Давно ты здесь?» — спросил я, внимательно наблюдая за его реакцией. «Не знаю». Он оторвался от кружки. Глаза бегали. 2 ночи, кажется. 2 ночи в мокрых шмотках при +4? Без снаряги? Он должен быть уже трупом. Или как минимум в тяжелейшей лихорадке. А он хоть и трясется, но речь связная, координация движений более-менее. Что-то не сходилось. Пазл не складывался. «А вещи где? Гермомешок, документы?» — продолжал я допрос. «Все утонуло. Все там». Он махнул рукой в сторону открытой воды. На запястье, из-под манжета грязной куртки, блеснул металл. Часы. Хорошие, массивные, гармины или что-то типа того. Такие часы обычно носят те, кто серьезно занимается туризмом. У них GPS, трекер, все дела. «Часы живые?» — кивнул я на его руку. Артем дернулся, инстинктивно прикрывая запястье рукавом. «Сели. Батарейка сдохла. Еще в первый день». Ложь. Эти часы держат заряд недели 2 в режиме GPS. А в режиме ожидания — месяц. Внутри меня снова зазвенел колокольчик тревоги. Только теперь он звонил не тихонько, а бил в набат. Передо мной сидел не турист-неудачник. Передо мной сидел кто-то, кто очень хотел казаться туристом-неудачником. «Понятно», — протянул я, стараясь не подать виду. «Ну, допивай. Сейчас погрузимся. А у вас там тепло?» Он кивнул на катер. Взгляд его изменился. Стал цепким, оценивающим. Он больше не смотрел мне в глаза. Он смотрел на мой пояс, на нож. А потом перевел взгляд на рубку, где за стеклом темнел силуэт собаки. «Собака злая?» «Служебная», — соврал я. «Натаскана на человека. Без команды горло перегрызет». Артем сглотнул. Это ему не понравилось. «Слушай, командир». Его тон чуть изменился. Исчезли плаксивые нотки, появился какой-то блатной налет. «А может, ты собачку прикроешь там? А то у меня аллергия и страх с детства. Покусали меня. Не бойся, сиди смирно и не тронет». Я сделал шаг назад к катеру. Мне нужно было забрать рацию. Портативная «Моторола» валялась в бардачке. Связи с диспетчером может и не быть, но сам вид рации часто отрезвляет. Плюс в каюте под подушкой лежал травмат. Не бог весь что, но лучше, чем кулаки. «Вставай, Артем, пошли». Он поднялся. Одеяло сползло с плеч, и я увидел то, чего не заметил раньше, пока он сидел. Его джинсы на правом бедре были не просто порваны. Они были темными от засохшей крови. А на боку куртки зияла дыра с ровными краями. Не от сучка и не от камня. От ножа. «Ранен?» — спросил я резко. Он проследил за моим взглядом и криво усмехнулся. Маска бедного студента сползла окончательно. Лицо его вдруг стало жестким, взрослым и очень злым. «Да так, производственная травма», — буркнул он. «Слышь, батя, давай без лишних вопросов. Ты меня везешь до берега, до Приозерска. Я тебе плачу. Нормально плачу. Переводом, налом, как скажешь. И мы разбегаемся. Идет? А если нет?» Я напрягся, готовый к прыжку. «А если нет?» Он сунул руку в карман куртки. «То мы оба огорчимся. Но ты огорчишься сильнее». В этот момент Румб, не выдержав, выбил лапами неплотно закрытую дверь рубки. Огромный пес вылетел на палубу и с яростным лаем прыгнул на нос катера, готовый сигануть на берег. «Назад!» — рявкнул я, но было поздно. Артем дернулся от неожиданности,
подскользнулся на камнях, и его рука вылетела из кармана. В ней был не нож, в ней был камень. Обычный, но острый булыжник. Блех или отвлекающий маневр? Я отвлекся на долю секунды, посмотрел на собаку. И этого хватило. Артем, проявив прыть, которой никак не ждешь от замерзающего, бросился на меня. Он ударил всем телом, сбивая с ног. Мы рухнули на скользкие камни. Удар о землю вышиб из меня дух. Он оказался сверху, тяжелый, жилистый. В его правой руке вдруг сверкнуло лезвие. Выкидуха, которую он прятал в рукаве другой руки, пока я смотрел на камень. «Тихо, сука!» — прошипел он, прижимая предплечьем мое горло. «Завалю». И вот мы вернулись к тому, с чего начали. Нож у глаза, слюна на щеке и рычащий пес, летящий с борта катера. Тяжесть чужого тела исчезла рывком, будто кто-то дернул стоп-кран гравитации. Я услышал звук рвущейся ткани, плотной синтетики парки, а следом за ним вопль, в котором боли было больше, чем испуга. Это был нечеловеческий, визгливый звук, какой издает заяц, попавший в капкан, только громче и грязнее. Я откатился в сторону, инстинктивно закрывая голову руками, и вскочил на четвереньки, поскальзываясь на мокром мху. Картина, представшая передо мной, была страшной и одновременно жалкой. Румб не вцепился в горло, как уча служебных овчарок. Дратхаар — подружейная собака, он привык работать с дичью, хватать и держать не калеча, но сейчас в нем проснулось что-то древнее, волчье. Он сбил Артема с ног ударом мощной груди и теперь, рыча, пытался добраться до руки, в которой был зажат нож. Артем отбивался ногами, пятясь крабом по гальке к воде, и орал, размахивая лезвием перед носом пса. «Фу, Румб, фу!» Мой голос сорвался на хрип. Я понимал. Одно неловкое движение, один выпад этого загнанного в угол городского крысеныша, и мой пес останется лежать на этих камнях с перерезанной артерией. Артем, услышав мой крик, на секунду отвлекся. Этого хватило. Я не стал тратить время на картинные удары из боевиков. Я просто прыгнул на него всем своим 80-килограммовым весом, целясь плечом в грудь. Мы снова рухнули в грязь, но теперь преимущество было у меня. Воздух с сипением вышел из его легких. «Брось перо, сука!» — прорычал я ему в ухо, выкручивая запястье. Сустав хрустнул. Нож, китайская выкидуха с черным лезвием, выпал из ослабевших пальцев и звякнул о гранит. Я пнул его ботинком куда-то в сторону воды, не глядя. Артем дернулся, пытаясь ударить меня коленом в пах, но я, навалившись сверху, прижал его голову к земле. Лицом в мох, в прелую листву, в холодную реальность. «Лежать, не двигаться, убью!» Я перехватил его руку и завел за спину, давя на локтевой изгиб так, что он заскулил. Адреналин, который секунду назад давал силы, вдруг схлынул, оставив после себя ватную слабость в ногах и бешено колотящееся сердце. В висках стучало тук-тук-тук. «Старость, Витя. Ты старый для этого дерьма». Дыхание сбилось, в горле першило от холодного воздуха. «Румб, ко мне!» — скомандовал я, не отпуская пленника. Пес подошел не сразу. Он все еще стоял в боевой стойке, шерсть на холке дыбом, зубы оскалены. С его морды капала слюна, смешанная с кровью. Сердце ухнуло куда-то в желудок. «Ранен?» — спросил я пустоту. «Румб, иди сюда, мальчик!» Пес подошел, тяжело дыша, и ткнулся мокрым носом мне в плечо. Я быстро осмотрел его одной рукой, продолжая удерживать Артема другой. На левом боку, чуть ниже лопатки, темнел порез. Шерсть слиплась, кровь сочилась темной струйкой, но рана казалась неглубокой. Скорее всего, нож прошел по касательной, зацепив шкуру. Жить будет. Зашивать придется, но жить будет. Облегчение накрыло такой волной, что меня самого затрясло. «Ты покойник, парень», — тихо сказал я Артему, склонившись к его уху. «Если с собакой что-то серьезное,
Я тебя здесь вместо якоря оставлю. Понял?» Он не ответил, только засопел, сплевывая грязь. Я рывком поднял его на колени, не давая распрямиться. «Вставай, руки за голову. Шаг вправо, шаг влево, спускаю пса. И поверь мне, второй раз я его отзывать не буду». Мы шли к катеру, как странная процессия. Впереди, скрючившись, шлепал по воде Артем, придерживая раненый бок. Тот самый, настоящий, о котором он проговорился взглядом. За ним шел я, держа руку на рукояти своего охотничьего ножа, готовый в любой момент ударить. А сбоку, прихрамывая и не сводя с пленника тяжелого взгляда янтарных глаз, ковылял Румб. Запихнуть его на борт оказалось задачей не из легких. Катер покачивало на волне, борта были скользкими. Артем попытался было дернуться в сторону, к лесу, но Румб глухо зарычал, и парень сник. Я толкнул его на палубу так, что он проехался животом по рифленому железу. «В трём! В носовой отсек! Живо!» Внизу в тесном пространстве пахло соляркой и старым деревом. Я заставил его сесть на пол, пристегнул наручниками, пластиковыми строительными стяжками, которые всегда валялись у меня в ящике с инструментами на случай срочного ремонта патрубков, к металлической стойке койки. Стянул туго до побеления кожи. Пусть посидит, подумает. Только убедившись, что он надежно зафиксирован, я позволил себе выдохнуть. Осмотрел каюту. Перевернутая кружка на полу, кофейная лужа, растекшаяся по линолеуму, как карта какого-то неведомого материка. Одеяло Румба сбито, обычный бардак, ставший вдруг декорацией криминальной драме. Я поднялся в рубку, стараясь не слушать проклятия, доносившиеся снизу. Руки дрожали. Мне нужно было покурить. Жизненно необходимо. Но сначала собака. Я достал из аптечки перекись, бинты и специальный ветеринарный клей. Румб сидел смирно, только иногда мелко вздрагивал, когда я промывал рану. Порез был 5 сантиметров длиной. Не смертельно, мышцы не задеты, но шрам останется. И еще один шрам на шкуре старого бойца. «Прости, брат», — шептал я, заклеивая рану. «Прости, дурака старого. Повелся на жалость. Чуть нас обоих не угробил». Румб лизнул мне руку шершавым языком. В этом жесте было больше прощения и любви, чем я заслуживал за всю свою жизнь. Закончив с перевязкой, я, наконец, закурил. Дым явы показался сладким, как амброзия. Я смотрел через лобовое стекло на остров. Серый, унылый кусок суши посреди Ладоги. Сколько еще таких туристов прячется по шхерам? Что он здесь делал? Ждал кого-то? Или наоборот, прятался от кого-то, кто страшнее холода и голода? Ответы сидели внизу, пристегнутые к койке. И мне предстояло их выбить. Не потому, что мне было интересно, а потому что я должен был знать, не гонится ли за ним кто-то еще, кто может увидеть мой катер на горизонте. Я запустил дизель. Старый Вольво Пента чихнул, выпустил облако сизого дыма и затарахтел, наполняя корпус привычной вибрацией. Этот звук успокаивал. Пока работает мотор, мы живы. Пока под килем есть вода, мы свободны. Я врубил задний ход. Катер, натужно ворча, пополз прочь от проклятого острова. Винт вспенил черную воду, поднимая со дна ил. Когда мы отошли на километр, и остров превратился в серую кляксу в тумане, я включил автопилот и спустился вниз. Артем сидел, привалившись спиной к переборке. Глаза закрыты, лицо бледное, на лбу бисеринки пота. Его трясло. Теперь уже не от холода, а от отходняка после драки и боли в раненом боку. Увидев меня, он криво усмехнулся. «Ну что, начальник, в ментовку повезешь?» «До ментовки еще дойти надо». Я сел напротив, на ящик с спас-жилетами. Достал из кармана пачку сигарет, вытряхнул одну. «Курить будешь?» Он кивнул.
Я прикурил, вставил сигарету ему в зубы. Он жадно затянулся, закашлялся. «Кто ты такой, Артем? И давай без сказок про байдарки. Я 20 лет на воде. Байдарку от бревна отличу. И туриста от зэка тоже». Он молчал, глядя в пол. Дым вился струйкой к потолку, смешиваясь с запахом сырости. «Меня ищут», — сказал он наконец. Голос был глухим, словно из бочки. «Серьезные люди ищут, не менты. И ты решил, что лучший способ спрятаться — это выложить сос на берегу и махать руками первому встречному?» — усмехнулся я. «Логика железная». Я ждал своих. Он поднял на меня глаза. В них больше не было страха, только усталость. Такая бесконечная смертельная усталость, какую я видел только у стариков в хосписах. Они должны были меня забрать вчера. Катер. Черный гризли с 2 моторами. Но они не пришли, кинули. А еда кончилась, и нога, рана загноилась. Я понял, что сдохну там. Лучше уж тюрьма, чем сгнить заживо на камнях. А тут ты. И ты решил меня прирезать и забрать катер? А ты бы меня повез, если бы знал, кто я?» Он сплюнул на пол. «Ты бы или мимо прошел, или сразу сдал. А мне уйти надо было. Любой ценой уйти». «Куда уйти? На моем корыте? Далеко бы ты не ушел. Топливо полбака, скорость 12 узлов. Тебя бы береговая охрана через час приняла. Мне не до логики было, мужик. Жить хотелось. Просто жить». Я смотрел на него и чувствовал странную смесь отвращения и жалости. Русская жалость — самое паскудное чувство. Она заставляет нас прощать врагов, кормить тех, кто нас предал, и понимать тех, кто хочет нас убить. Этот парень был волком. Подранком, но волком. Он бы перерезал мне глотку, не задумываясь, если бы у него был шанс. Но сейчас он был просто куском мяса, привязанным к трубе, замерзшим и преданным своими же. «Что с боком?» — спросил я. «Пуля», — коротко бросил он, — «касательная. Но грязь попала, горит огнем». Я вздохнул. Вставать не хотелось, но профессиональная привычка брала свое. Нельзя дать человеку сдохнуть у тебя на борту от сепсиса. Потом бумаг не оберешься. «Ладно, показывай». Я достал нож, разрезал его куртку, задрал пропитавшуюся сукровицей футболку. Зрелище было так себе. Рана воспалилась, края покраснели и припухли. Пулевое, точно. Калибр небольшой, может, травмат переделанный или мелкашка. Но разодрало знатно. «Терпи», — сказал я, доставая спирт. «Сейчас будет весело». Он зашипел сквозь зубы, когда спирт попал на открытое мясо. Выгнулся дугой, звякнув наручниками, но не закричал. Крепкий. «Кто стрелял?» — спросил я, накладывая повязку. «Свои?» «Своих не бывает, батя». Он откинул голову назад, тяжело дыша. «Бывают попутчики. Пока выгодно, идут рядом. Как прижало, стреляют в спину. Тебе ли не знать? Ты же тоже один плаваешь. Волк-одиночка. Вижу по глазам. Людей не любишь». Его слова кольнули. Попал в точку, гаденыш. «Я людей не люблю», — ответил я, затягивая узел бинта. «Я от них устал. Это разные вещи». «Один хрен», — усмехнулся он. «Итог один. Ты один, я один. Только у тебя собака есть, а у меня только долги и дырка в боку». В этот момент катер качнуло сильнее обычного. Двигатель сменил тональность, добавились какие-то посторонние шумы. Я поднял голову, прислушиваясь. Снаружи, за обшивкой, завывал ветер. Погода портилась. Ладога начинала показывать зубы. «Сиди тихо», — бросил я Артему и поднялся в рубку. За стеклом творилось нечто. Небо окончательно упало на воду,
Горизонт исчез. Волны с белыми гребнями стали выше, они били в скулу катера с глухим тяжелым звуком, словно молотом. Барометр на панели упал так низко, что стрелка почти легла на ограничитель. Шторм. Настоящий осенний шторм. Бессмысленный и беспощадный. И мы были прямо в его центре, на старой посудине, с раненым псом, уголовником в трюме и половиной бака солярки. Я схватил рацию, нажал тангенту. «Ладога трафик, Ладога трафик! Я борт 412, прием!» В ответ только треск статики и шипение. Никого. Эфир был мертв. Я посмотрел на экран картплоттера. До ближайшей бухты, где можно было укрыться от волны, мыс Куркиниеми, было часа полтора ходу. При такой погоде все 3, если двигатель выдержит. Внизу что-то звякнуло. Я глянул в проем люка. Артем сидел, глядя в иллюминатор, за которым бурлила черная пена. «Эй, капитан!» — крикнул он, перекрывая шум мотора. «Кажется, мы приплыли!» «Заткнись!» — рявкнул я, вцепившись в штурвал. Нас подбросило на волне так, что посуда в шкафчике жалобно звякнула. Румп, лежавший на своем матрасе, тихо заскулил, прижав уши. Ему было больно и страшно. В этот момент я почувствовал не страх, а какую-то злую веселость. Вот она, русская рулетка. Не пистолет у виска, а шторм на Ладоге. 50/50. Выплывем или нет? И от меня уже мало что зависело. Только держать курс носом на волну и молиться, чтобы старый шведский дизель не подвел. Связи нет. Помощи ждать неоткуда. В трюме враг, рядом друг, а вокруг ледяная бездна. Идеальный расклад для вечера субботы, Виктор Сергеевич. Просто идеальный. Я добавил газу, и катер, зарываясь носом в очередную водяную гору, упрямо пополз вперед сквозь серую мглу навстречу неизвестности. Ладога не штормит, как море. У моря есть ритм, есть дыхание, вдох, выдох, вал, провал. Ладога бьет, как пьяный мужик в кабацкой драке. Беспорядочно, подло, короткими злыми тычками. Волна здесь короткая, рваная. Она не качает, она трясет. Катер вздрагивал всем корпусом, словно мы ехали по стиральной доске размером с город. Я стоял у штурвала, широко расставив ноги, пытаясь компенсировать крены. Костяшки пальцев побелели, взгляд прикипел к компасу и эхолоту. Глубина скакала. 20 метров, 8, снова 15. Мы шли над банками, подводными скалами, и любая ошибка, любой снос с курса мог закончиться ударом киля о гранит. А это конец. Вода ледяная, до берега далеко, с пасеки в такую болтанку, что мертвому припарки. Внизу в трюме было тихо, слишком тихо. Только иногда слышался лязг металла о металл. Наручники Артема бились о стойку койки. «Витя, держи обороты», — прошептал я себе под нос, глядя на тахометр. Стрелка подрагивала. «Только не заглохни, родной. Только не сейчас». Старый дизель работал на пределе. Температура ползла вверх. Видимо, намотала водоросли на водозаборник охлаждения или термостат заклинило. Если перегреем движок, клинанет. Встанем лагом к волне и через минуту перевернемся. Очередной удар волны был такой силы, что меня швырнуло грудью на штурвал. В глазах потемнело. С полки полетели карты, ручки, бинокль. Рация, бесполезный кусок пластика, с грохотом улетела под ноги. В этот момент двигатель чихнул. Раз, другой. Обороты упали. Сердце остановилось раньше мотора. «Нет, нет, нет!» — заорал я, хватаясь за ручку газа, дергая ее туда-сюда. «Давай! Дыши!» Мотор выровнялся, но звук стал жестким, металлическим. Стучали клапана. Масляное голодание.
Или солярка с водой пошла с дна бака из-за болтанки. Мне нужно было в машинное отделение, срочно. Проверить фильтр-сепаратор, слить отстой, глянуть ремни. Но если я брошу штурвал, нас развернет. Автопилот в такую погоду не удержит курс. Выбор без выбора. Классика русской жизни. Я посмотрел на люк в трюм. «Артем!» — заорал я, перекрикивая вой ветра и грохот воды. «Эй, пассажир!» Тишина. Я зафиксировал штурвал шкертиком, куском веревки, надеясь, что курс продержится хоть минуту. И ринулся вниз, прыгая через ступеньки. В каюте царил хаос. Вещи разбросаны, матрасы съехали. Артем сидел на полу, вцепившись свободной рукой в ножку привинченного к полу стола. Лицо у него было зеленое. Его мутило. «Блевать будешь, блеванешь в себя», — рявкнул я, подлетая к нему. «Вставай». «Ты чего, начальник?» — он поднял мутные глаза. «Топишь нас? Движок вздыхает, мне нужно в машину». «И чё?» — он сплюнул желчь на пол. «Мне молиться? Тебе работать, вставай к штурвалу». Он посмотрел на меня, как на умалишенного. «Ты больной? Я в наручниках, и я, блядь, ни разу не капитан. Я машину водить умею, бэху. Там все просто. Крутишь баранку, держишь нос на волну. Увидишь, что стрелка компаса ушла с курса северо-запад, крути обратно. Понял?» Я достал из кармана кусачки, слава богу, они были при мне, и перекусил пластиковую стяжку на его запястьях. «Учти», — я схватил его за грудки, притягивая к себе. В его глазах я видел свое отражение. Безумный взгляд, перекошенное лицо. «Попытаешься что-то выкинуть, мы оба сдохнем. Я не выплыву, и ты не выплывешь. Вода +4. Это тебе не джакузи. Понял?» «Понял, батя, понял». Он потер освобожденные руки. «Пусти, жить охота». Я толкнул его к трапу. «Лезь, держи курс. Если услышишь, что обороты падают, ори». Он полез наверх, шатаясь от качки. Я смотрел ему в спину и думал: вот ты и стал идиотом, Витя. Отдал штурвал уголовнику, который полчаса назад хотел тебя прирезать. Но другого выхода не было. Это была та самая русская рулетка. Только теперь в барабане было 5 патронов из 6. Я нырнул в люк машинного отделения. В нос ударил густой, удушливый запах горячего масла и выхлопа. Здесь было жарко и шумно, как в преисподней. Лампочка под потолком мигала, отбрасывая дерганые тени. Я протиснулся к сепаратору. Прозрачная колба была наполовину полна мутной жижи, воды. Бак взболтала, и вся дрянь со дна пошла в систему. «Сука!» — прошипел я, откручивая сливной болт. Руки обжигало о горячий металл. Жижа потекла в подставленную банку. Слил, закрутил. Теперь надо прокачать систему вручную. Помпа подкачки была тугой, неудобной. Я качал, сдирая кожу на пальцах, и слушал ритм двигателя. Стук, стук, стук. Ровнее. Вроде ровнее. Вдруг катер накренился так, что я упал на горячий кожух коллектора, больно ударившись ребрами. Банка с соляркой опрокинулась. Сверху донесся вопль Артема. «Блядь! Справа! Волна! Справа!» Мы поймали волну бортом. Самое страшное. Сейчас нас положат. Я вылетел из машинного, как пробка из бутылки. Влетел в рубку. Артем висел на штурвале, вцепившись в него мертвой хваткой, выкручивая влево. Его лицо было белым, как мел. «Выворачивай! Газу!» — заорал я, падая рядом с ним и хватаясь за ручку газа, вдавливая ее до упора. Дизель взвыл. Винт, видимо, схватил воздух, потом снова вгрызся в воду. Катер задрожал, застонал всем своим деревянно-пластиковым нутром, медленно, мучительно медленно выправляясь. Вода захлестнула лобовое стекло, на секунду погрузив нас в темноту, будто мы уже на дне. Потом нос вынырнул. Мы пробили гребень. Артем сполз по переборке на пол, тяжело дыша. Руки у него тряслись так, что он не мог их сжать в кулаки. «Фух», — выдохнул он. «Я думал, все. Кранты». Я перехватил штурвал.
Курс выровнялся. Двигатель работал ровно, температура пошла вниз. Пронесло. На этот раз пронесло. «Нормально среагировал», — бросил я, не глядя на него. «Не растерялся». «У меня рефлексы», — прохрипел он, пытаясь улыбнуться, но вышло жалко. «Я ж говорил, жить хочу. Вставай, садись на банку, смотри в оба. Увидишь топляк или бочку — кричи». Мы шли так еще час. Молча. Шторм не утихал, но мы, кажется, притерлись к его ритму. Или просто отупели от страха и усталости. Артем сидел на откидном сиденье штурмана, глядя в темноту за стеклом. Я рулил. Между нами повисло странное, хрупкое перемирие. То самое, которое возникает в окопах или в реанимации, когда социальные статусы, законы и прошлое стираются перед лицом одной большой, черной, холодной вечности. «Знаешь, почему я побежал?» — вдруг спросил он. Тихо, почти шепотом, но я услышал. Я мог бы сказать «заткнись». Мог бы снова надеть на него наручники. Но я промолчал. Мне, наверное, тоже нужно было это услышать, чтобы не сойти с ума от гула мотора. «Я деньги украл», — продолжил он, глядя на стекло, по которому текли струи дождя. «Общаковые. Не специально. Меня подставили. Друг подставил. Сказал, передержи сумку пару дней. Я и взял. А там столько, сколько я за 10 жизней не заработаю. А потом пришли они, друга нашли в лесу по частям, а я понял, что следующий. Он достал сигарету из моей пачки, лежащей на панели, прикурил. Руки все еще дрожали. Я не бандит, батя, я логист. Грузоперевозки. Офис, кофемашина, ипотека в Мурино, скука смертная. А потом бац, и ты уже бежишь по лесу, жрешь ягоды, пьешь из лужи, и каждый куст тебе кажется снайпером. «И зачем тебе нож?» — спросил я. «Страшно». Он затянулся. «Просто страшно. Когда у тебя в руке нож, кажется, что ты что-то контролируешь. Иллюзия, конечно, но греет». «Иллюзия», — эхом отозвался я. «Вся наша жизнь — иллюзия контроля, Артем. Мы думаем, что держим штурвал, а на самом деле нас несет течение. И все, что мы можем, это не наскочить на камни прямо сейчас. А что там за поворотом, никто не знает». «Философ ты», — хмыкнул он. «А сам-то чего здесь забыл, в этой дыре, с твоими-то руками и головой? В Питере бы деньги загребал». Я свое отгреб. «Это из-за того случая, про который ты собаке рассказывал?» Я вздрогнул. «Откуда он?» «Ах, да, я же разговаривал с Румбом, пока он валялся в трюме. Слышимость здесь отличная». «Меньше знаешь, крепче спишь», — буркнул я. «Автобус, да?» — не унимался он. «Дети?» Я сжал штурвал так, что кожа на оплетке скрипнула. «Заткнись». «Я в новостях читал пару лет назад. Спасатель вытащил 10, но 3 не смог. Потерял сознание под водой. Кессонная болезнь, баротравма, герой России, все дела. А потом запил и уволился. Это ты, Корнеев?» Я молчал. Перед глазами снова встала та мутная, желтая вода канала. Перевернутый автобус. Детские курточки, плавающие под потолком салона, как медузы. И маленькая рука, выскальзывающая из моих пальцев. «Не смог», — тихо сказал я. «Не успел. Секунды не хватило. Воздуха, сил. Ты себя винишь? А кого мне винить? Путина? Погоду? Господа Бога? Я там был. Я решал, кого хватать первым. Это мой крест. Знаешь, что я тебе скажу, Корнеев?» Артем повернулся ко мне. Лицо его было серьезным, жестким. «Ты дурак. Ты живых спас. 10 человек. У них теперь дети будут, внуки, а ты себя за мертвую грызешь. Это гордыня, батя. Думаешь, ты Бог? Думаешь, ты всем управлять можешь?» Его слова ударили больнее, чем волна в борт.
Я хотел ответить, хотел послать его куда подальше, но вдруг понял. Он прав. Этот мелкий воришка, этот беглец, этот трус, он прав. Я сбежал сюда не от людей. Я сбежал от себя, от своего бессилия. «Ладно, психолог хренов», — выдохнул я. «Смотри на воду». Впереди, сквозь пелену дождя, проступили огни. Тусклые, желтые, едва различимые. «Земля?» — встрепенулся Артем. «Куркиниями. Маяк». Мы дошли. Я почувствовал, как напряжение, державшее меня последние часы, начинает отпускать. Мышцы заныли. «Слушай», — Артем замялся, — «когда причалим, ты меня ждашь?» Вопрос повис в воздухе. Я смотрел на огни. Там, на берегу, была цивилизация. Менты, протоколы, законы. Там было правильно. Но здесь, в штормовом озере, было честно. «А куда ты денешься?» — спросил я устало. «У тебя дырка в боку. Без врача загнешься. А врач обязан сообщить полицию об огнестреле». Круг замкнулся, логист. «Я могу уйти. Заречу сам. Травами, спиртом. Не впервой. Дай мне уйти, Корнеев. Я тебе ничего плохого не сделал. Ну, почти. Ты на меня с ножом кидался, собаку порезал. Со страху. Я же не знал, что ты нормальный мужик. Я думал, эти, не эти». Я сбросил газ. Катер вошел в зону ветровой тени мыса. Качка уменьшилась, стало тише. «В бардачке», — сказал я, глядя прямо перед собой. «Там аптечка. Нормальная, армейская. Антибиотики, обезбол, нитки с иголками. Забери». Артем замер. «И куртка моя старая в шкафу висит. Бушлат. Теплый. Твоя парка никуда не годится». «Ты серьезно?» «У меня топливо на исходе. Я к пирсу не пойду, там мелко. Высажу тебя на косе у старого финского мола. Оттуда до трассы 3 километра лесом. Выйдешь к утру. Поймаешь попутку». «Почему?» Он смотрел на меня широко раскрытыми глазами. «Потому что я не мент и не судья. Я перевозчик. Мое дело доставить груз из точки А в точку Б. Я тебя доставил. Дальше сам. Спасибо». Он проглотил комок в горле. «Спасибо, Витя. Не благодари. Может, я тебя на смерть отправляю. Те, кто тебя ищут, тоже по трассам ездят. Это уже мои проблемы. Главное, шанс есть». Мы подошли к старому разрушенному молу. Я аккуратно подвел катер носом к камням, удерживая его на месте работой винта. «Давай, быстро, пока я не передумал». Артем схватил аптечку, натянул мой старый бушлат. Он был ему велик, но это было лучше, чем ничего. «Собаке, Румбу, привет передавай». Он неловко топтался у выхода. «И прости за бок, я не хотел». «Вали уже». Он спрыгнул на камни, поскользнулся, удержался. Обернулся на секунду. В свете прожектора его лицо казалось белым пятном. Он махнул рукой и исчез в темноте прибрежного ельника. Я остался один. Нет, не один. Румб, почуяв, что чужак ушел, выбрался из трюма. Он подошел ко мне, хромая, и положил тяжелую голову мне на колено. «Ушел, брат», — сказал я, гладя его жесткую шерсть. «Ушел наш пассажир». В душе было пусто. Но это была не та мертвая пустота, что раньше. Это была пустота вымытого начисто пола. Чистая, звонкая. Я развернул катер и взял курс на базу. Шторм стихал. Ветер менялся. Завтра будет мороз. И, может быть, первый лед. Нужно было дойти, выспаться, зашить собаку, починить движок. Жизнь продолжалась. Простая, грубая, настоящая жизнь. Без героев и злодеев. Только люди, собаки и вода.